Я пряталась в музыке мокрых ветвей, где слышать и видеть непросто. В ней соло скрипичное, не соловей, ведет к одиночеству тоста. Пахучие капли сухого дождя, что плохо освоились в кроне, а выйти из шелеста больше нельзя. Нельзя и погибнуть в короне посмешище эго. Я слушала дождь. Я знала до крохотной ноты, что в музыке листьев ни дна не найдешь, ни выбранной дождиком квоты.